Потом внутри, как по ДК7ЗБ натянули два элемента проволочных на 50 МГц. Отстроили их, чуть-чуть там сместили, чтобы КСВ добиться нормального и резонанса. Ну, вот на 50 100 резонанс у нас КСВ где-то 1.6, 1.7, на 28 1.3 КСВ на резонанс. 24.

Спасибо. Рядом с ним стоишь, ДБЛ. Чуть дальше смотришь, не видишь ДБЛ. Вот так подумали, конечно, можно потовыряться, но лучше сделать на базов своем То есть на 28 свою, на 50 свою. Хотя на и так он работает. Хорошо. Ну сейчас проход не особо сильный и то он отвечает, работали и Сталина, и Сталином что. Не, станции есть, но все Ну дают рапорта хорошие нормально. И направление где-то как потратили. Как, как,